Всем доброго времени суток! С вами снова я, врач-оториноларинголог Нина Руденко. Наверняка многие из вас задавались таким вопросом, как насморк и кашель по утрам в холодное время года. Почему это происходит? Нормы это или патология, или это признак заболевания? Давайте разберем с вами эту ситуацию. Итак, вы проснулись утром, высморкали нос, откашлялись, и все хорошо в течение дня. Чаще всего это связано с тем, что в холодное время года включается центральное отопление, или же в частных домах люди начинают топить бойлеры, и, соответственно, воздух помещения становится сухой. А такой сухой воздух, конечно, очень вреден для наших слизистых. В норме у нас полостью носа слизь образовывается постоянно. Для того, чтобы слизистая могла очищаться от вирусов, бактерий, от пылевых частиц, от аллергенов. Это компенсаторный механизм. И мы, как правило, эту слизь сглатываем и не замечаем. Точно так же в наших околоносовых пазухах образуется слизь. Она стекает в заднее отдело, мы ее точно так же сглатываем. Пазух у нас на самом деле 6, да, это не только верхние челюстные, которые по бокам от полости носа находятся, но и ячейки, да, решетчатой кости, лобные пазухи, развиваются лобные пазухи до 25 лет, и более задних отделах это клиновидные пазухи. Ну и если говорить о детях, то в задней части полости носа в носоглотке находятся аденоиды. И, конечно, когда воздух, например, в холодное время года становится сухим, слизистые начинают пересыхать, и наш организм, полость носа, да, начинает вырабатывать больше слизи. Она становится густой, и именно эту слизь вы отсмаркиваете и откашливаете утром. Потом в течение дня все хорошо, вы чувствуете себя достаточно комфортно, да? И что же вы можете предпринять в этих случаях? Обязательно нужно увлажнять воздух помещения. Я своим пациентам рекомендую в холодное время года обязательно приобретать увлажнитель воздуха. Не обязательно брать какой-то дорогой, главное просто, чтобы он был рассчитан на площадь помещения. Некоторые увлажнители есть даже со встроенным гигрометром, они пока показывают уровень влажности помещения. Если, в принципе, вы приобретаете увлажнитель без встроенного гигрометра, можно его приобрести, он, в принципе, тоже стоит недорого. И обязательно соблюдать оптимальную влажность помещения, чтобы она была не ниже 50%, то есть от 50 до 70. Воздух в помещении, тоже температура воздуха должна быть 21-23 градуса. Вот когда будут соблюдаться такие оптимальные условия, ваши слизистые будут достаточно увлажнены, и, конечно, реснички, которые находятся на слизистой полости носа, они будут достаточно хорошо работать. Плюс пересушенные слизистые более подвержены и вирусным инфекциям. Как известно, осень и зима, и это сезон вирусных инфекций, сезон эпидемии. Конечно, если слизистые ваши будут сухие, вы будете более подвержены вирусным инфекциям. Также вы можете промывать по утрам нос физиологическим раствором или раствором морской соли, и тем самым вы будете дополнительно увлажнять слизистую полость носа и делать слизь менее вязкой. Плюс физиологический раствор обладает еще и иммуномодулирующим, и антисептическим действием. Можно также еще перед сном промывать нос, если какая-то слизь скапливается в полости носа. Но промывать нужно регулярно, пока по утрам образовывается слизь.
Некоторые тоже задумываются и задают такой вопрос, а вот если я буду по утрам постоянно промывать полость носа физраствором, будет ли это вредно, вымою ли я полезную флору? Нет, вы не вымоете полезную флору, вы только очистите ваши слизистые от патологической слизи и, соответственно, увлажните их. Поэтому не стоит этого бояться. Причем не обязательно брать какие-то дорогие спреи солевые. Можно взять флакон физиологического раствора или натрия хлорид, перелить в какой-нибудь спрей, который уже закончился, который можно вскрыть или открутить, и промывать нос, да, орошать слизистую полостью носа. И если вы заметили, что слизи в полости носа стало больше, она стала более густая, вязкая, приобрела желтый или зеленый оттенок, появился неприятный запах в носу, то тогда здесь можно уже подозревать присоединение воспалительного процесса. Здесь уже необходимо обратиться к лор-врачу для осмотра и, конечно, назначения лечения. Но если слизь менее вязкая, она светлого, либо с прожилками желтого цвета, то вы просто промываете нос физраствором и увлажняйте воздух помещения, чаще проветривайте, соблюдайте температуру воздуха в районе 20-23 градусов. Надеюсь, это видео будет вам полезным, и вы будете знать, что делать в холодное время года и нормально насморк или кашель по утрам. У детей тоже может образовываться слизь по утрам, так как есть аденоиды, и на них тоже образовывается слизь. И, соответственно, они тоже также могут отсмаркивать и могут откашливать по утрам. Но в течение дня они чувствуют себя прекрасно. Поделитесь в комментариях своим мнением. Знаете ли вы о том, что нужно увлажнять воздух в помещении и промывать нос физраствором по утрам, чтобы увлажнять свои слизистые? И выполняете ли вы все эти действия? Будьте здоровы, не болейте.